Друзья, всем привет, добро пожаловать на мой канал Мотогараж Богдана. Ну, а мы, как всегда, начинаем. Поехали. Друзья, в общем так, я кое-что решил для себя. Я каждую неделю буду снимать видеообзорчик на мой канал. Для чего это все сделано? Потому что вы иногда задаете мне вопросы, пишите комментарии, и долго писать комментарии, ну реально это нереалистично. Честно, уже устал. Да и иногда задаете такие вопросы, на которых толком и нету ответа, потому что вопросы реально не менее информационные, то бишь они никакие. Поэтому я сразу буду переходить сейчас к делу. И вот я зашел на свой канал, сейчас... На моем канале сразу видео я выбрал, вот, на котором вы мне частенько пишете тоже, кстати, комментарии, задаете вопросы. Вот почему стучит двигатель мотоцикла, решение есть. Итак, первый комментарий, который мне сразу написали. Давайте перейдем, посмотрим. Здесь, значит, Влад Серган, 1 год назад. Мотоцикл новый и шелестит при 300 км, що робить? Значит, уважаемый Влад Серган, не знаю, будете вы смотреть это, не будете. Я не смог ответить на ваш вопрос, потому что вы мне информации толком никакой не дали. То бишь здесь вы написали, мотоцикл новый, у каждого может быть новый, старый, бэушный, неважно. Шелестит при 300 километрах. Что шелестит? Листья шелестят на деревьях, или вы разгоняетесь 300 км в час, и он начинает шелестеть, или вы наездили 300 км, и он шелестит, или как после каждой 300 км он начинает шелестеть. Значит, на этот вопрос я ответить не могу. Даже вот если посмотреть, я писал здесь, пожалуйста, если можно, более информационно, что за марка, сколько кубов и какой комплектации мотора и так далее. То бишь, получается, на этот вопрос ответа у меня нет, потому что я не знаю, что у вас за мотоцикл, и вообще это как искать голку в стоге сена. То бишь, смысла нету. Давайте дальше. Виктор Кулаков, 11 месяцев назад. Здравствуйте, у меня такой же двигатель, как у вас. Цоканье звонкое, не глухое. Верхняя часть слева. Когда открутил крышку, решил посмотреть зазоры щупом. Но никакой щуп не пролазил, было впритык. Сделал 0,05 целых на 0,5 целых. Цоканье все равно есть, и почему-то начал прыскать масло в выхлопную трубу. Посмотрел, чуть шатает, где стоит коромысл, я вообще там делал зазор. И знак вопроса. Значит, смотрите, Виктор Кулаков, не знаю, будете смотреть, не смотреть. Дело в том, что люди иногда тоже заходят с общими вопросами, у них иногда случаются такие вот казусы, как вот у этого человека, да, то бишь с мотоциклом. Вот, значит так. Человек задал вопрос, цоканье звонкое, вот, верхняя часть слева, когда открутил крышку, решил посмотреть зазоры щупом. Значит так, не всегда щупом можно выставить зазоры, если мотоцикл не новый, то бишь, получается, клапана, если у вас не новые, вот, они как бы уже отходили свое, и вам скоро придется их менять, а может уже менять нужно, да вы никак все не можете к этому расположиться, то, если честно, выставлять зазоры щупом не всегда реалистично и не всегда поможет из-за того, что мотоцикл реально не новый. Если мотоцикл новый, либо вы поменяли клапана, вы ставили там недавно клапанную систему, меняли полностью всю, тогда да, тогда вы можете посмотреть щупом, выставить зазоры, и никаких проблем у вас с этим не должно быть. Дальше. Начала прыскать масло в выхлопную трубу. Значит, прыскает масло в выхлопную трубу только в некоторых случаях. Первый случай это то, что если у вас, к примеру, с клапанной системой очень большие проблемы, вот, потому что если у вас проблемы с прокладками, то бишь у вас есть прокладка, которая находится между, то бишь, цилиндром, да, там. Все прекрасно знают, что там стоит масляное отверстие, которое постоянно циклирует масло, которое туда-сюда мотается для того, чтобы смазывать все части двигателя. Поэтому, особенно верхнюю часть распредвала, если вот что-то где-то, какая-то прокладка, либо прогнила, либо просто-напросто ее разъела по каким-либо там причинам, либо она была, скажем так, не особо характерно хорошего производителя, то масло просто будет спокойно попадать часть поршня, где будет образовываться и засырать свечку, будет дымить, и выхлопную трубу у вас нагонит масло. Но опять же таки, масло может нагнать, если вы неправильно выставили клапана. Для того, чтобы правильно выставить клапана, не обязательно мерять щупом, просто вы можете это сделать и на глаз, потому что если, к примеру, раньше в дороге, даже на советских мотоциклах МТ в дороге случилась какая-то поломка, человеку нету возможности достать щуп, а он где-то там, скажем так, бог знает где, от своего гаража, своего дома, где он может соседа, либо у себя в гараже взять этот щуп, померять, а вот у него вот застучал либо клапан, либо прошла какая-то проблема невиданная, негаданная, и вот
он просто-напросто так на глаз может спокойно выставить. Я так выставляю, проблем никаких нету. Есть для этого слух, есть для этого глаза, можно спокойно выставлять. Если вы хотите быть умными, пожалуйста, берите щупы, возите их с собой, как Библию, и можете выставлять. Для меня это проблем никаких не составит, потому что я, в принципе, в этом очень хорошо разбираюсь, и мне, честно, щупы не нужны. Я даже не знаю, что это такое. Ну, грубо говоря, так, да. Вот, дальше. Чуть шатает, где стоит коромысло. Естественно, если у вас коромысло ходит, и если оно ходит по сторонам, в этом ничего особо страшного нету. Но если оно немножко уже начинает погуливать, что маловероятно, то вам, конечно, нужно по-любому менять коромысло. Это, ну, коромысло и палец это в любом случае. Если мотоцикл у вас, повторяюсь, еще раз, не новый. И опять же таки, если у вас хорошее качественное масло, и оно постоянно смазывает все ваши детали, проблем с двигателем никогда не будет. Запомните это. Так, X Seraphim, третий вопрос, вот сразу 9 дней назад, кстати. Здравствуйте, Мотлифан. Вот здесь человек правильно написал. Он сразу написал название мотоцикла, сколько пробег. Вот мне уже есть за что зацепиться. Мотлифан КР-150 или КП-150, пробег 18 тысяч, при оборотах около 4 тысяч. Иногда появляется на пару секунд стучок. Также если на холостых немного дать газу и сбросить такой же эффект клапана настроенной, компрессия в норме 12-13, то этот стучок ужасно бесит. Подскажите, куда глядеть? Значит, смотрите. Если в таких ситуациях у вас реально при больших оборотах появляется какой-то стук, это не повод паниковать. Почему? Потому что при больших оборотах двигатель может также создавать шумы извне. То бишь у вас закручена там ножка, переключение там, либо же еще где-то что-то пружина может играть, которая вот на натяжку, да, ножки боковой идет, которой вы опираете мотоцикл. Это все нужно учитывать. Где-то болтик, где-то гаечка раскрутилась. Если вы визуально посмотрели, здесь ничего нету, а особенно иногда бывает на выхлопной трубе защитка бывает раскручивается, либо она просто гуляет. И вот при больших оборотах оно начинает стучать. И такое ощущение, что как будто реально где-то в двигателе. Потому что идет по выхлопной трубе отдача, и она, естественно, отдается в двигатель. Эту проблему можно решить. То бишь обсмотреть двигатель, и если вы никаких изъян не нашли, мы начинаем тогда уже доколупываться до самого двигателя. Для чего это все делается? Почему именно так? Потому что в двигателе может быть такие возможности, которые вы даже не заметили. Вам собрали, купили мотоцикл родители, либо вы сами его купили, и вот он вроде новый, он вроде классный, супер, все, огонь, бомба, класс, но в итоге что-то да не так. Что-то да не так, если у вас некачественное масло, вы за ним не следите, и вам, допустим, попался такой мотоцикл, который реально, с какими-то дефектами. Вы его на заводе не видели, как его собирают, и вам не предоставляли никаких бумаг, что вы прекрасно знаете, что он собранный прям тютелька в тютельку. Поэтому в таких ситуациях обязательно нужно смотреть на ваше масло. Не жидкое ли оно, в каком оно состоянии, сколько туда его залито и смазывает ли оно вообще ваши детали. Это касается новых двигателей, новых мотоциклов. Если мотоцикл уже бэушный, естественно, вам в любом случае придется его разбирать и ремонтировать. При таких случаях на самом двигателе проблем может быть навалом, но зацепиться нам за что-то нужно, поэтому обязательно указывайте, в какой части происходит стук, если вы еще раз повторюсь, если вы визуально уже посмотрели этот двигатель, ну все, пересмотрели, никаких болтов, все закручено, нигде ничего не тарахтит, нигде ничего не мешает, сам двигатель, тогда да. И желательно попробуйте все-таки прислушаться, где оно все-таки тарахтит, и напишите мне в комментариях. Также обязательно пишите, новый мотоцикл или нет, потому что там я вам не смогу никак ответить. Поехали дальше. Где-то в гараже, это название так человек себя подписал. Вот вопрос тогда. Мотоцикл был купленный новый, пробег 6 тысяч, он цокает. Ребята, как можно на этот вопрос ответить? Хуй его знает. Мотоцикл был купленный, новый, пробег 6 тысяч, он цокает. 6 тысяч это не 100 километров, это не 200 и не 1 километр, это 6 тысяч километров. Это раз. Во-вторых, неизвестно, на какой интенсивной езде этот человек ездил. Если он на всю его рвал, то что мне тогда хочешь задать, чтобы мотоцикл, который наездил столько 6 тысяч километров, и он не будет сокотеть? И, конечно, он будет сокотеть, если ты за ним не ухаживал. Молодой. Покататься хотел. Получается так. Тем более не факт, что ты на 2-3 тысяч километров ты менял свое масло. Поэтому еще раз повторяюсь, обязательно пишите, вот как сверху предыдущий написал Мотолифан, КП-150, пробег 18 тысяч. Все, мне этого достаточно. Ну, можете еще дописать новый, не новый, как вы на нем ездили. Естественно, люди, не каждый человек признается, что как он интенсивно, не интенсивно он ездил, но тем не менее, мне это обязательно надо знать, потому что на вопросы я ваши просто не смогу ответить. Вот, поэтому на этот вопрос я отвечал, вот у меня 2 ответа. Вот. И тоже человек ничего
мне не ответил. Я написал четко и коротко, ясно, объясняя при сборке любой техники, кроме той, которая сделана действительно качественно, вы несете при покупке ответственность сами. И прошу вас, если вы хотите, чтобы я мог подсказать в следующий раз конкретно, то очень прошу называть марку, кубатуру своего мотоцикла, какой двигатель на штанге или цепи ГРМ, нижневальный или верхневальный, какого года выпуска и сколько километров наезжено. Вот это вот правильно, потому что я не смогу ответить ни на какой вопрос, если мне люди вот задают вот такие вот, пишут такие вот комментарии, да, они ждут чего-то от меня, а потом отписываются, потому что вы не задали конкретику. Вы просто взяли, написали от винта, как будто я уже знаю, что у вас там за мотоцикл, чисто лично сам приезжал к вам в гараж, смотрел его и вот должен на ваш вопрос ответить. Нет, ребята, пишем все правильно, красиво, тогда я смогу вам ответить. Так, нет. Переходим в следующее. Это у нас уже по счету 5-е. Значит, какой-то Вихо. Здравствуйте, масло не поступает в верхнюю головку цилиндра и был сильный стук. Можно решить стук замены распредвала и коромысла. Ничего не могло случиться с поршнем и цилиндром. Мотор цепной, нижневальный, 165 FFM, FMMM, извиняюсь, 250 кубов. Вот, красиво, четко, коротко и ясно человек написал. Значит, смотрите, если вот такая вот ситуация, масло не поступает в верхнюю часть головки, вам нужно смотреть каналы, масляные каналы, они есть в каждом цилиндре. Если И-образный двигатель, такой как Дельта, там Альфа, пошло-поехало, там проблем с этим нету, потому что там только перекрывает часть, та, что может быть там прокладка хреновая, либо резину разъела, вот перекрывает у вас именно часть цилиндра, масло не поступает, тогда да. На L-образных, таких как 125, 150 и пошло-поехало, L-образный двигатель, масло поступает снизу. И часто, зачастую, очень часто забиваются каналы масляные, которые находятся в цилиндре. Обязательно продувайте их, смотрите, какое вы качественное масло заливаете, некачественное, потому что даже если двигатель новый, масло, которое туда-сюда мотается, один момент может то, что где-то что-то, какой-то оскол некачественной доработки двигателя отломался и перекрыл вам все, скажем так, дыхание в двигателе. Дальше. Был сильный стук, это понятное дело, потому что масло не смазывало ваши распредвалы, коромысла, и у вас пошли проблемы. Все, это даже тут и обговаривать нечего. Можно решить стук заменой распредвала. Конечно, можно решить стук заменой распредвала, коромысла. И не только. Поменять все, что можно, чего не касалось масла. Это обязательно. Так, ничего не могло случиться с поршневым цилиндром. С поршнем могло случиться, и мог палец прикипеть до поршня. Это потому что, так как у нас идет, как говорится, воздушно-масляное, да, охлаждение, мы это прекрасно знаем, воздушное охлаждение, вот, и зачастую, если масло не смазывает все детали, цилиндр начинает сильно нагреваться, потому что идет истощение этих деталей, и вот у нас может быть такие вот проблемы. Мотор цепной, не нижневальный, ну, это понятное дело. Так, на этот вопрос я ответил, идем мы дальше. Кто-то нам вот, следующий вопрос, Булат Хургалеев. Здравствуйте, приобрел на днях эндурик, атаки 250, 172 FMMM, пробег 130 на холостых, когда подгазовываешь, резким движением появляется цоканье. Клапана отрегулированы 006-009. Поставил масло, поменял, но звук так и не пропал. Это как-то кончился бензин, пришлось залить из 5-литровой канистры старый бензин. И после этого и появилось цоканье. И заметил, когда забирался на горку на второй скорости, когда сильно напряг дал, то тоже и эти звуки появились. Что это может быть, подскажите. Значит, смотрите, на холостых, когда подгазовывает человек резким движением, я еще раз говорил, нужно пересмотреть полностью двигатель, потому что двигатель, как у нас изначально, мы прекрасно понимаем, что двигатель реально может издавать внешний звук, не внутренний, но внешний. Дальше, клапана отрегулировал, я еще раз повторяю, клапана отрегулировать можно щупом, можно и на глаз. Так, значит, масло поменял, но звук и не пропал. Когда мы меняем масло, это не значит, что звук может исчезнуть. Звук у вас появился до этого, и даже если после этого, значит, вы некачественное масло залили, либо вы когда масло сливали и заливали другое. Может такое быть, что масло имеет какое-то свойство наделать делов. Да, это есть такое, это правда со 100% всего лишь, скажем так, 20% такого, что может быть, если когда меняешь масло, какие-то проблемы происходят, но тем не менее они есть. Так, до этого, как кончился бензин, и пришлось залить из 5-литровой канистры старый бензин, после этого появилось цоканье. Естественно, если мы заливаем плохой бензин, что у нас работает в первую очередь? У нас работает поршень с кольцами, и что у нас работает? У нас работает распредвал, и пошло-поехало. Это то, что все касается, когда у нас идет выгорание бензина. Вот когда выгорание бензина идет у нас, может быть такое, что человек ездил, не замечал, он там что-то там прогазовал, пытался там газануть, потому что бензин некачественный и забивается, и человек пытается прогазовать, да что ж такое, я же вроде вот все поменял, и не замечает, что начинает разбивать палец на поршне, начинает разбивать распредвал с коромыслами, поэтому тут 100% проблемы могут быть. И так же самое человек написал, что выезжал на горку на второй скорости и тоже в напряжку и заметил, что звук появляется. Звуки будут появляться, потому что когда вы идете в напряжку и у вас, скажем так, детали не заменены, они уже не новые, да, они старые, у вас будет звук появляться, потому что
когда у вас все четко налажено, у вас новые запчасти, вы даете газу, и звук может появиться только в том случае, если у вас действительно уже нужно заменить запчасти, потому что прорези, те, которые, скажем так, образовались вокруг распредвала с коромыслами, там, где поршень и палец, будет стучание, потому что это самая большая часть, когда продаешь прогазовки, когда вот идет, скажем так, тяжесть на мотор, и из-за этого, конечно, будет простукивать, потому что нужно заменять в любом случае. Так, идем дальше. Red Rocks. Приветствую. Меня 172 FMM, поставил бигборд на 300 кубов, 75 мм поршень, начал ездить, появился стук. Либо клапана, либо еще что-то. Когда резко газ даешь, появляется дикий скрежет, когда отпускает, газ пропадает. Помогите, пожалуйста. Значит, смотрите, в таких ситуациях, когда начинает появляться, вот как человек сказал, что поставил бигборд на 300 кубов, 75 мм поршень, вы только сделали это, вы не меняли ничего остального. Если вы написали, что я поменял полностью все вот запчасти, которые там вот, ну вот цилиндр там я поменял, все полностью, все до единого, тогда проблем бы не было. Но еще может быть то, что двигатель у нас, к примеру, мы покупаем мотоцикл. У нас мотоцикл рассчитанный, к примеру, там 250 кубиков, да, и на него можно поставить там 300, ну там 300 кубов, к примеру, да, и либо там 150 кубовые, а на него там можно поставить там 200 кубов. Бывают такие случаи, когда эти двигателя не рассчитаны на большую кубатуру, и вот такие случаи бывали, кстати, когда человек менял, ставил побольше кубатуру, а потом со временем начал замечать, что у него просто двигатель просто вылетает, у него что-то происходит, он начинает стукотеть, проблема за проблемой, а все из-за того, что он не рассчитанный, он рассчитанный на определенную кубатуру. Вот представьте, вы просто ходите пешком, да, и к вам каждой ноге привязать по 10 килограмм. Как вы будете себя чувствовать? Неприятно, неуверенно, потому что вы привыкли ходить, скажем, одной ходьбой, а вам тут еще сверху еще килограммы присыпали к ногам, и вашим ногам будет тяжело, правильно? Вот, так же самое здесь, с двигателем та же самая фишка. Те, которые их собирают, они уже знают, на что они рассчитаны, понимаете? И дело в том, что могут собрать двигатель, который рассчитанный на 150 кубов, и вы хоть разбейтесь, но он рассчитанный на 150 кубов. Если вы кинете на него там 200, каким-то макаром вы расточите и все сделаете, даже если там просто и растачивать не нужно, оно уже подготовлено. Не факт тому, что этот двигатель рассчитанный на такую кубатуру. Так, и опять же таки человек задает вопрос, когда резко газ даешь, появляется дикий скрежет. Ну, дикий скрежет может появляться только в том случае, если у вас действительно неправильно выставлен поршень и скрежет может быть. Давайте начнем с того, что это можно было бы и на сцепление подумать, но если человек поменял только кубатуру, то, ну вот, да, скажем так, улучшил кубатуру, то здесь к этому не относится, то бишь сцеплению это не относится. Относится к той части, которая тянет вашу жопу и ваш двигатель, я так, ну, ваш мотоцикл, я грубо так скажу, да. И как раз после этого, если скрежет, значит поршень не вытянул и что-то вот там случилось. И скрежет в любом случае появился из-за того, что просто что-то вы сделали неправильно. Потому что если мне человек написал бы, что я купил двигатель такой-то, такой-то, да, и вот у меня появился, да, было бы понятно. А когда человек сам полез, поменял уже, и вот теперь с одной, скажем так, проблемы выросла вторая, то тут можно долго думать, и толку с этого никакого не будет. Так, переходим дальше. Данкич, приветствую. Мотор 169 FMM, на холодную стук меньше, как прогрелся, стук увеличивался, разбирал все, что можно, заметил только, что поршень в задирах. Может быть, что глухой звук из-за поршня. Да, молодой человек, смотрите, на холодную стук меньше из-за того, что не прогреты все ваши детали. Когда детали все вашего двигателя прогреваются до определенной температуры, начинается увеличиваться стук. Это само собой. И это не только поршень. Это связано с коромыслами, распредвалом. Это связано, опять же таки, с другими деталями. Да, это может быть как и нижний, так и верхний вальный. Вот. И тут в особенности очень зачастую проблемы из-за того, что просто реально нужно менять уже запчасти вот, в двигателе, да, поменять полностью все, и тогда проблем не будет. Тем более, если поршень в задирах, это говорит о том, что вам уже пора поменять и поршень, особенно и палец. И вот поэтому и залить хорошее масло. Поэтому вот на этот вопрос мы ответили. Так, ну человек еще задал вопрос, поменял ЦПГ и ГБЦ, стук остался, только меньше, двигатель цепной, звук вроде как идет, где прокладка, ГБЦ, может клапана по поршню достают немного или поршень по прокладке стучит. Это понятное дело, если вы что-то уже меняли и не учли, потому что прокладки, те, которые стоят на цилиндрах, бывают такие случаи, когда люди покупают, меняют полностью все прокладки, но покупают прокладку, та, которая там, к примеру, есть цилиндры, которая прокладка жестяная, либо алюминиевая. Ну, алюминиевая очень редко, но жестяная, маленькая жестяная прокладка. Вот, и человек думает, нафиг она здесь надо поставить другую. Там. Ну, то человек ставит там что-то другое, либо наоборот. И вот из-за этого может быть такие нюансы. Особенно если человек неправильно выставил, когда по мертвой точке, там есть, вы можете делать отсечку, это буквально
на там миллиметр, то бишь одним зубом меньше, одним зубом больше. Это максимум, то, что вы можете сделать. Все остальное выставлять нужно все четко, тютелька в тютельку. Тогда проблем никаких не будет при замене запчастей, запомните это. Так, Джасон Бродюк. Друг, не знаю, в чем дело. Если стук однократный, при следующему переходим, кстати, извиняюсь. Если стук однократный при глушении, а при запуске секунд 2 слышен треск, будто по зубцам шестерни типа что-то отъезжает, задевая зубчики. Муфта стоит новая. После замены была тишина, а сейчас спустя месяц опять так же. На вид все внутри нормально выглядит. Решу на старте. Как ты сказал, что втягивающее может быть. Да, кстати, втягивающее может быть. У меня были сколько таких причин, когда с двигателем сталкиваешься, реально шум происходит. А все это из-за того, что просто-напросто на стартере не срабатывает пружина. Вот и весь разговор. Стартер можно пересмотреть, потому что вы что-то где-то могли упустить. И кто-то, может, там будет какие-то лишние комментарии писать, я на это не буду обращать внимание, потому что со стартером проблемы могут быть. Так, дальше. По зубцам шестерни. Если вы меняли муфту, и у вас действительно такая причина вот выскочила, значит, пересмотрите еще раз. Возможно, вы что-то не доусмотрели, могли что-то пропустить и неправильно поставить, сложить, скажем так, эту часть двигателя. Поэтому обязательно нужно пересматривать это все. Вот, потому что человек может сложить, вроде все классно, я все четко поставил, а на самом деле что-то и упустил, что-то пропустил. Вот поэтому тут я на этот вопрос могу только ответить насчет стартера. Дальше люди, те, которые меняют уже запчасти, и потом задают мне вопросы: ребята, я не видел, как вы их меняете, и что вы поменяли. Хорошо, когда вы мне сказали, что вы меняли, я понимаю, но может быть некачественно, потому что иногда даже по зазорам, либо они не совпадают. И вот такая вот ерунда реально частая зачастую, когда даже цилиндры разные, хотя название одно то же самое. Так, еще один вопрос. Денчо Кубзаев. Так, приветствую, случилась такая ситуация. Вчера ездил до поры, до времени все было хорошо, потом в один момент ехал примерно 80 км в час и заглох. Когда завел мотоцикл, появился стук. Приехал, отрегулировал клапана, заводим, снова стучит. Оказывается, масло было совсем на нуле, вытекло буквально 2 капли, я залил новое, но все равно стучит. Подскажите, что делать? Мотоцикл Z250 Enduro. Значит, смотрите, здесь проблема в том, что масло куда-то ушло. Человек не доследил, и теперь ему в любом случае нужно менять распредвал, клапана. Клапанную систему можно, в принципе, и не трогать. Распредвал, коромысл обязательно. Все это постиралось. Поршень, палец обязательно это нужно менять, потому что это неотъемлемая часть. Без масла, как человек без воды. Тем более, если он заглох, это говорит о том, что просто-напросто то, что даже он говорит, что появился стук и отрегулировал клапана и снова завел и снова стучит. Конечно, стучит, потому что у клапанной системе не хватает дожима. Не хватает дожима из-за того, что все постиралось, а масла не было, и вот такая вот причина. Поэтому обязательно следите за своими мотоциклами, обязательно следите. Так, это у нас по счету 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, даже больше. Ребята, значит так, подписывайтесь на мой обязательно канал, и каждую неделю будет выходить вот такое вот информационное видео. Я буду отвечать на ваши комментарии, на ваши вопросы в видосах, разъяснять, рассказывать, потому что писать вам, отвечать там я всегда отвечу, но не всегда я могу, скажем так, быстро на это среагировать, а вам нужно быстро. Вот и я буду выбирать таким макаром, тем более, чтобы вам было более яснее, я вот буду отвечать еще вам и, скажем так, на видео. Буду я разъяснять, показывать, даже, может, какие-то рисунки, картинки будут, поэтому, в принципе, будем помогать вам и так. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, следите за моим YouTube каналом. Обязательно добавляйтесь ко мне в друзья, в нашу группу. Вот, группа есть у меня в описании на телеграм-канал, поэтому спокойно можете добавляться. Берегите себя и дай Бог вам здоровья. Всем всего хорошего, папа.